Друзі, гості, підписники каналу всіх вітаю. Сьогодні у нас 27 квітня Приїхав доставляти кому треба магазинчики. Зараз буду розпаковувати улі. Уже у нас тут йде п'ятий день, як іде, ну, який не який, який взяточок. Пчелка потихонечку працює, літає, пилочок несе, ну пилка не багато. У нас только трошки устаканилась погодка. Дивлюсь, вас, пчелка сидит, подолгу залипает. Бачите, нектарчик смогче. Прям долго-долго сидит на цветочку на одном. Нектарчик хорошо выделяя. В среднем здесь по килограммчику в день. Ну, плюс-минус, яка семья больше, ну, сильнейшая по селе, а тогда я, может, больше приноса то что слабее уже и меньше да я приноса в общем сегодня буду сейчас распаковывать улики так как уже они неделю стоят связаны О, петушочек тут живой. в прошлом видео тут кряков и сейчас значит акация друзья есть всяко разно у все бачта кисточка Эка на акации и сейчас вам покажу еще одну акацию свежешь посадки тут в тоже хорошо активненько работая не буду перегляд точками ходить, чтобы не мешать. Сейчас с этой стороны зайду, покажу вам. Значит, у вот сутока, друзья, есть акация. Уже в посадке. То есть уже зацветая, будет все вместе. Акация с репачком все вместе. А запах таких стоит, я вам говорю. Если бы камера только передавала запах. Вообще дурманищий. Нектара тоже в акации хватает. Ну, пчела, дивлюсь, Далеко не летая, все рядышком садут И посадить, ну, залипая подолгу вообще на воде. Ну, так, не особо много пчелы. много-немного. Ну, пчелка трудится. В общем, сейчас будем делать распаковочку. Сейчас несколько ульев откроем. Покажу вам, что в магазинчиках, что они уже принесли за все 5 дней. Буду доставлять кому надо магазины, бо есть такие семьи, что просятся. И сегодня, друзья, буду делать, набирать, трошки отводка в наберу с тех семей. Ну, с более сильных, так скажем. Там, где уже, может, семья будет в раевом состоянии, может, ну, уже есть, конечно, наверное, такие семьи, где будут маточники. Там буду забирать, в общем, матку и осулья. А там, где семья в рабочем состоянии, в нормальном, буду ее трошки прослаблять. в общем, такие, друзья, дела. В принципе, можем начинать Працевать Давайте еще там вам покажу. Пройдемся. Сейчас пройдем сейчас туда, покажу. Тих чувак, я трошку посадочку поставил. Ну тоже, пчела работает. Нормально работает. У всех, кто помнит, тоже сейчас откроем, глянем. Бачите, на нем нема сборника. Это шестирамочник, который мы с вами пересаживали. Я давал две вощинки сразу. Потом я приболел, не смог снять вам видео, как они их отстроили. Я добавил им еще две вощинки, то есть четыре вощины им поставил. И сразу же накинул им еще один магазин, упаковал и поехал он на Иннарапс. Тоже интересно глянуть, как они отстроили эти четыре рамки вощины. Это зимовалый отводочек шестирамковый. Ну и шел в магазине, чи поднялась туда пчела, что-то начало нести, чи не нести. Як бачите, пильцю я тоже собираю. О, пчелка нападає. Пильцю собираю я 50 на 50. Тобто нижні лятки у мене всі відкриті. Вони несуть собі прилог. І трошки мені дають солочку. Ну що, друзі, почнемо з цього отводка. Розпаковуємо, дивимося, як вони відстроїли 4 ващини, ті, що я їм давав гніздо. Ну і глянемо, чи є уже пчела в, в магазині, чи ще недостатньо він. вырос, так сказать, по цели. И человек у меня спрашивал в комментариях как показать стяжки, чем я костягаю. Значит, полипропиленовая лента, вот такая, значит, она там, я не знаю, 10 миллиметров, наверное. И вот такие, ну, скобы металлические. В общем, есть у меня еще до него пистолет. Пистолет я просто с собой не взял, не могу вам показать сейчас. Стягивается. Но я знаю, что люди есть и так стягивают. Берут руками за два края так, и просто затягивают вручную. Ну, я стягиваю пистолетом. В общем, куплялся все я на проме. Если будет интересно, там, то я потом еще сниму видео, покажу, как вообще это все работает. Так, ну что, открываем и дивимся. У меня с отходов получается вот такой кусочек. Ну все, то, что я обрезал. Потом я тут перецепляю стяжку сюда и еще раз стягиваю. Ну то есть объект многоразово, если брать за пасиком, то можно раза 3-4 стягивать. Ну что я, друзья, вам скажу, пчелка поднялась. сейчас возьмем, возьмем сразу средненькую рамочку. Как правило, тут они уже медок слаживают. Крайне эту пустище может быть. Вот так, друзья. Рамка полностью залыта. Уже мысочка есть. Я кусь потянула мысочку. Но мысочка пуста. Рамочка полностью с медом. Понастраивала уже. свеженькая все рамочка ну це сушнинка была видно вам и дочек быстрый тоже с медом ну интересно как вон и вощинку построили сейчас глянем Это ближе Трошки поставлю Значит все 4 вощинки. Раз, два, три, четыре Я уже отсюда бачу что они отстроены Даже побелка есть Давайте начнем с первой Вощена отстроена Сто процентов вся засеяна. Поверху положила уже медок. О, тут трутнем, бачите, как построила. Ну, будет хорошая медовая рамка. Трутня будет выращивать тут. Ячейку расширила. Так, следующая рамочка. Вот эту опустю сразу. Ну, а тут вообще по красоте вся рамочка засеяна. Сверху венец меда. Пчелка ужалить хочет. Обратная сторона также вся закрытый расплод печатный и венец меда. Отлично, то есть вощинку строит на ура, маточка охотно и бачта засевая. Ну давайте еще с той стороны глянем, хотя бы одну рамочку давайте достанем крайнюю. Ну, отлично, друзья, печатают расплод, личинка везде, и с той стороны печатка, а сверху венец меда. То есть Площину строить хорошо. ставим магазинчиком обратно хай работает так що друзья тепер давайте глянем уже не водочек, а более скажем так сильную семью шоу неї покороче давайте откроємося рядом 12 рамочный пулей Я не знаю что тут, но ну, давайте открывать давайте ну скажу сразу по белке я тут не бачу то есть не до такой степени, не ну вообще Крайние рамки вообще не обсижены пчелой, потребчевые лазы. Ну, давайте среднюю вытащим, данным. Тут, конечно, они еще гнездо будут, пока зальют они гнездо себе. Только потом уже они начинают подниматься в магазин. Видок есть рамочка блестит. Видно? Залыта. Залыта вся рамочка. Ну, еще сюда следующий глянем. Чуть-чуть полегче, но тоже залыто. Ну что, друзья, с горем пополам я набрал всего лишь на все. Два отводочка. Значит, отводки делал две рамки кормовых, две рамки расплодных, печатных и одна кормова. Маточек я не забирал. Значит, что хочу сказать. Дуже агрессивная пчела сейчас. Ну, я так связываю, что это уже вечер. Скажем, сейчас 6 часов я начинал делать отводки. Уже начало седьмого вечера. Уже летный так и, конечно, я днем был Начинаю пчела уже заходить домой потихоньку и в улей ей становится все больше и больше и начинаю она сильно агрессировать я скажу невозможно прям открываю улей рой вылетая и в рукава залазы куда хочешь лизу пчелы в общем не даю делать отводки а то два штучки сделал ну сейчас вам включу один кусочек там снял трошки более такая спокойно одна семья попалась с двух вообще я не смог сделать отводок открываю там ужас, что делает, там хмара на меня вылетает. И все, то я их и позакрывал. Так, ну что, пробуем. Сейчас проверим, дадут или не дадут пилюлей. Значит, друзья, как я делаю отводок? Забираю из семьи одну кормовую рамку. Сейчас мы ее заберем. Это вторая или первая рамка от края будет кормовая. рамочка засеяна, братья не будем. Засел пергамент, пока эту рамочку отставим в сторонку. башня рукава уже лейкопластырем оно позалипло, оба залазят везде. Так, ну тут печатный расплод. С той стороны красиво печаточка. Видно, да? Ну эту рамочку забираю вот водочек. Так, шукаем маточку, чтобы не прозевать. И значит так, одну отставляем. Есть такое дело. Так, вторая наша рамочка. Шукаем маточку. Ну тут печатают, бачите? Друзья, тут расплод у все от бруска до бруска Вышел, центр уже матка засіяла и печатает. Так, мысочка пуста. Нам надо маточка. Так, тут единиво не дна, оставляем всю рамку. То дуже зляться вони в цьому году на рапсі. В прошлому сезоні, як стояв на рапсі, вообще пчела спокійно була, як двері. А в цьому сезоні щось злиться страшне. Так, якісь мисочки тянуть. Мисочки пусти, слава богу. Так, ну і тут печатка непогана, забираємо цю там. Так, и теперь сейчас шукаем хорошо матку, чи не пропустили мы ее. еще одну рамочку в кормовую ставим. Так, печаточка. медово кормова мы mm -hmm. ей забираем mm -hmm. в отводок mm -hmm. Mm -hmm. так я и формирую отводочки одна кормова две печатки все в семью даю сейчас привощину mm -hmm. Даем им работу, чтобы не думали даже раиться. Вот так. так возвращаемся. Отводочек сформировал на три рамочки, одна кормовая, две печатного расплода. Все, в следующий раз я буду ехать сюда. Отводки те оставляю тут, в следующий раз я буду ехать. Буду выставить уже сюда либо маточники на выходе, либо маточек. Сегодня реально невыносимо, не пчела полностью поработать с нею. Сейчас быстренько еще пройду, накину на некоторые магазины соберу пыльцу. Ну а вам, друзья, до новых видео, хороших медосборов. Всем пока.